Мы с женой решили провести выходные у моей тещи. Все шло как обычно. Мы собрали вещи, и пока я загружал машину, я услышал, как моя жена тихо разговаривает по телефону. Звук был немного странным, но я не обратил на него особого внимания, подумав, что она просто болтает с подругами. Мы отправились в путь и, приехав на дачу, зашли внутрь, переоделись и начали заниматься обычными делами по дому. Но в течение дня я постоянно замечал, как теща смотрит на меня, особенно на мои штаны, как будто она специально сосредотачивала на них свое внимание. Я пытался отмахнуться от этого, думая, что, возможно, мне это кажется или я слишком много думаю. Когда наступил вечер, я собрался в баню, пока жена и теща оставались готовить ужин. После того, как я умылся, я не стал заворачиваться в полотенце и сразу сел за стол. Мы поужинали. Немного выпили и непринужденно поговорили, но после этого все расплылось, и я не могу точно вспомнить, как закончился вечер. Когда я проснулся, я понял, что что-то не так. Я обнаружил себя привязанным к кровати и совершенно. Сначала я был дезориентирован, подумал, что, возможно, моя жена решила сыграть в какую-то необычную игру, но потом включился свет, и я увидел свою тещу, стоящую там в одежде, которую я никогда раньше не видел, что меня совершенно потрясло. Прежде чем я успел осознать происходящее, появилась и моя жена, выглядевшая так же неожиданно. На мгновение я не мог понять, это реальность или сон. Ситуация быстро переросла в нечто, чего я никогда раньше не испытывал, и я был полностью ошеломлен всем происходящим. Время, казалось, потеряло смысл, и весь момент казался нереальным. После той ночи наши отношения перестали быть прежними, границы явно сместились. И то, что начиналось как странная и запутанная ситуация, постепенно превратилось в то, что мы стали повторять время от времени. Жизнь может принимать неожиданные повороты, и иногда ты оказываешься в ситуациях, которые никогда не считал возможными.